Всем привет, друзья! Сегодня я снимаю для вас видео о сборке и установке каминного портала. Вот он упакован в такую коробку. Скоро я его распакую и покажу вам все, что находится внутри. Камин очень хорошо упакован. Здесь много пенопласта, который потом пойдет тоже на упаковку всяких моих изделий. Вот сейчас разбираем, смотрим. Есть инструкция по сборке. Все детали камина достаточно тяжелые, очень красивые, хорошо сделаны. Вот сейчас вам покажу еще, тут в коробке остались. Каждый проложен пенопластом, чтобы ничего не повредить. Уже интересно скорее все достать и собрать. Ну вот весь камин полностью распакован. Вот это его детали. И осталось очень много кусочков пенопласта на полу. Их нужно пропылесосить. Итак, мы приступаем к сборке. Необходимо боковые планки прикрепить к вот этим боковым стойкам. Возникли некоторые сложности, потому что отверстия оказались просверлены немножко криво. Но в целом ничего. Вот, наживляем сейчас вот эту планку. Теперь боковые стойки нужно собрать вместе, и для этого нужно прикрепить вот эту красивую верхнюю часть с узором. Изнаночная часть каминного портала уже собрана. Сейчас будем ее устанавливать на основание. Вот сюда. Самый интересный этап установки. Мы сейчас приставили собранную верхнюю часть к основанию. Уже вырисовывается камин. Смотрится очень здорово. Ну, сейчас начнем прикручивать. Камин собран, мы его приставили к колонне, но тут образовалась одна небольшая проблема. Он не вплотную получается к стенке, потому что здесь есть кусок плинтуса. И вот мы сейчас думаем, что делать. Или убирать этот плинтус, или так оставить. Но, скорее всего, уберем, оставив только боковые заглушки. Итак, мы немного посовещались и решили пока ничего не делать с плинтусом, дождаться, когда нужно будет класть плинтус в другой комнате и договориться с мастером, чтобы он сделал все ровно. Потому что если бы мы сейчас начали снимать этот плинтус, могло бы стать только хуже. То есть там где-то было видно трещины. Поэтому оставляем как есть. Вот показываю вам вид готового портала. Он очень красивый. Мы пока не ставим ничего вовнутрь, то есть не будем делать ни фальш камин. Ну, настоящий у нас уже тут не предусмотрен, потому что мы заложили отверстие для дымохода. Оставляем пока как есть. Вот поставили свечи большие. Потом еще добавим для красоты березовые поленья. А что будет наверху стоять, это можно экспозицию менять хоть каждый день. В общем, получилось примерно так. Всем спасибо за внимание.